Добрый день, друзья! Сегодня у нас на обзоре пылесос, робот-пылесос iLife 50, V50. Он пришел с Китая. Вот в упаковочке в такой. X5 Pada, перевозчик. В общем, тут фамилия моя написана. Вот такая хорошая коробочка. Будем сейчас ее вскрывать. Зато, конечно, все это неудобно доставать. Коробочка. Под ней, кстати, это, наверное, фильтр. Вот пара батареек в комплекте. Гарантийный талон. Посмотрим. Пульт дистанционный. Так. Сам, собственно, пылесос. Сам пылесос. Такой, в принципе, не тяжелый. Пылесос посмотрим сейчас с этой стороны. Вот у него два усика стоит. Два усика. Так, что тут еще? Это, наверное, база для зарядки идет. Это к ней питание. Запасные щеточки, вот две идут. Две запасные щеточки. Это тоже какие-то фильтра воздушные, скорее всего, два. И вот еще какая-то щеточка, непонятно для чего. Плюс еще вот тряпочка. В принципе, вот такая вот комплектация этого пылесоса. Что, сейчас будем читать инструкцию. После инструкции попробуем включить. Уперся рогом. Смотрите, как хорошо ползает. Дверь уперся. Дальше пошел. Но самая интересная реакция нашей кошки. Он пошел искать кота. Дико шарый кот. Смотри, иди. Короче, кот не договорится с пылесосом. Он хоть и маленький пылесос, но кот что-то его боится. Вот, намочили тряпочку специально. Сейчас чудо-пылесос будет мыть полы. Мы с базы оторвем, перевернем ему на пузо. Он пыли насобирал сколько уже. Вон. Так, сейчас вот сюда. Вот так. Так. Все, защелкнулся. Фильтр открылся. Так, это на место поставим сейчас. Что, он на базу не попал? Все, попал. Сейчас сделаем как. Нажмем play, и он пойдет полы мыть. Все, побежал мыть полы. Ну, потащил воду. Все, друзья. Вот он тряпочку за собой таскает, полы моет. Протирает, влажную уборку делает. Вот этот зверюга с усами. Вот видите, цвет мокрый, влажный остается. Это он влажную уборку делает. Парняга устал мыть пол. Видите, как он сам на базу ползет из последних сил. Дайте, говорит, мне батарейку. В общем, прикольно наблюдать. Ползет, ползет, ползет. Сейчас на зарядку пошел. Все, ура, жив. Все, пошел заряжаться. Вот такая чудо-техника.